Добрый вечер, дорогие друзья! Мы рады приветствовать вас на открытом заседании литературно-поэтического клуба «У камина», который вот уже более 10 лет объединил в своих рядах творческих людей по зову сердца, пишущих стихи. А возглавил это объединение музыкант, поэт, композитор, член Российского союза писателей Сергей Игольницын. Стихи не пишутся, случаются. Как чувство или как закат, душа слепая соучастница. Не написал, случилось так. Эти стихи Андрея Вознесенского можно взять эпиграфом нашего сегодняшнего вечера. Итак, слово руководителю литературно-поэтического клуба «У камина» Сергею Игольницыну. Добрый вечер, дорогие друзья. Я сразу хочу вас спросить, почему не задавали вы себе вопрос, почему люди пишут стихи? Вдохновение, правильно, вдохновение. Это, знаете, можно ответить на этот вопрос другим вопросом. А почему люди поют? Почему люди танцуют? Вот потому люди пишут стихи, потому что душа просит. Когда душа радуется, она просит выхода. У каждого свой выход, кто-то поет. А ведь песня – это те же самые стихи, просто они положены на музыку. Вот говорят, что стихи писать дано немногим. Но если вы, например, выйдете на сайт в интернете стихи.ру, то там зарегистрировано около 1 миллиона поэтов. Это только вот этот сайт, а ведь есть другие сайты. То есть несколько миллионов людей пишут стихи, потому что душа просит. И нам кажется, что вот это удел тех чем-то одаренных, но на самом деле поэзия нас окружает. Она вокруг нас. Вот мы говорим, например, снег идет, дождь идет. А ведь снег и дождь, они не идут. Они падают, капли падают. Но это не поэтически, правда? Мы не будем говорить, дождь падает. Идет. То есть это поэтически. Если мы, например, когда ненастная погода, мы говорим, какой мрачный день. Мы очеловечиваем природу. То есть мы сами того не ведая, входим в поэзию. Исподволь. Поэтому она кругом нас. Ну, а если кто хочет действительно писать стихи, то, пожалуйста, пишите, приходите к нам на заседание первое воскресенье каждого месяца в этом ДК железнодорожников в 7-м кабинете в 11 часов. А сейчас я вам прочитаю стихотворение сюжетное, которое называется «Илья Муромец и Змей Горыныч». Что могло вчера случиться или давно, все может быть. Захотел живой водицы Илья Муромец испить. Той, колодезной, знакомой, вкусной, слов нет описать, от которой зубы ломит, а на сердце благодать. Но шагать пришлось далече. Через лес, через моря состоялась все же встреча на околице села. У колодца Змей Горыныч, подбочинившись, сидит. Влево, вправо образина головами шевелит. Стал и я со змеем биться, от души его крестить. Очень уж хотел водиться он живительно испить. Извернется ловко справа, размахнется дланью. Раз! Получай привет трехглавый, от меня ты прямо в глаз. Змей извергнет жар полымя, как из печки в свой черед. То в лицо Илье, то мимо, не на шутку бой идет. Недолго разминуться у колодца в бузине, снова яростно схлестнутся. Бьются, словно на войне. Час прошел, и отлетела у Горыныча от тела голова. Удар другой, и вторая на покой. Понял змей смерть за плечами. И вскричал, тоски печали безнадежно не тая: я за что, скажи, Илья, принимаю здесь погибель? Мне б водицы,
так и пил бы. Спасибо. А сейчас для вас выступает член Российского союза писатель Надежда Абалмасова. Вот, кстати, приехала из далекого села Гремячево. Вот такая тяга к поэзии у людей. Добрый вечер. С праздником всех. Сегодня большой праздник Успения Богородицы, а еще Ореховой. Сегодня, говорят, просят у Богородицы все, и желания все исполняются. И я вам пожелаю, будьте здоровы. Как на исповедь в рощу белую, на колени пред чистотой, ты прости меня, что не смелая, потому редко встреча с тобой. За слезу прости, за кипучую. Куст полыни кручинясь горчит, чаще бедами тебя мучаю. Понимаешь, душа болит. Что молчишь, обнимая косами, и о чем тихо шепчет листва? Обе мы перед Богом босые, нам свидетели синева. Зацелую я белоствольную, обниму и напьюсь росы. Оставайся, как прежде, вольную, и не прячет людей красы. Вот и лето ушло. Холода на пороге, лист письмом об ушедшем летит и летит, и зачавкали грустью смиренно дороги, а рябина жару приголубив хранит. Позабытые жизнью заплачут оконца, провожая за море родных журавлей. Я прошу, подари, осень, капельку солнца, и над Рустью ее, не жалея, разлей. Пусть душа ее полнится радостным светом, позолотой горят на заре купола. Я еще полюбуюсь прекрасным рассветом. Дай возможность России расправить крыла, а потом занимай свое место по праву. Проводи карнавал на показ красоту. Благодать людям дар, а вот Богу во славу. Осень, осень, прости, не заветри мечту. Мне опять не хватает молитв. Я ищу их на облаке белом. Вечер нитью золотою расшит, а природа от неги сомлела. Почернело окно, вдаль глядит, лентой памяти даль перевита. В осень клин журавлиный летит над деревней, что кем-то забыто. Стриж разрезал крылом синеву, голубыми глазами цикорий глядит. Ты живи, я живу, здесь я главный хранитель историй. И молитва срывается с губ за людей, что когда-то здесь жили. Ветер треплет, ласкает мой чуб. С ветром в детстве в далеком дружили. Жаль, травой зарастают пути, по которым ушли в бой народы. Где б такую молитву найти, чтоб ее повторяли сквозь годы? Всем деревням от горя ожить, чтобы нивы золотые шумели, сквозь века всем народам дружить, да чтоб ноты в молитве звенели. Не жалейте меня, я от жали слабею. Не жалейте меня, лучше дайте коня. Я на нем поскочу на простор, сквозь аллею. Поскочу в те места, где поля ждут меня. Там колосья, лаская, касаются стремя. Вдоль дорог колокольчики синью звенят. Поскочу догонять наше прошлое время. Васильки благодатью мне в душу глядят, а вокруг ковыли белопенные волны. Воздух зыбкий над всей российской красой. Чист за мной ветерок, мой попутчик влюбленный, молодой и беспечный, но с доброй душой. Я вернусь, обновленная силой природы, искупаю коня в струях быстрой реки и
поверив в себя, прогоню прочь невзгоды. Вот тогда и споем песнь с тобой, земляки. Ну и еще одно заключительное, чтобы немножко посмеялись. На Бермудах не была, на Майами тоже. Понимаешь, не резон. Холодно без кожи. Снег летит. У нас зима. Чуть прикрылась сзади. Обманули, обокрали тетеньки и дяди. Даже вроде не родня, а по духу братья. Что-то не торопятся принимать в объятия. Аль не тот одеколон, наш чуток пожиже. Не реви, клянусь, браток, Богу будем ближе. Пусть на гробье крест простой, мы живем не тужим. И карман порой пустой, было и похуже. Песни льются через край, льются, не смолкая. Ах, судьба моя, судьба, такая раз такая. Встану я на косогор, посмотрю на речку. Побежал опять Егорка Маньки на крылечко. Белокаменных палат этот дом милее. Да и Манька в зимний день лучше печки греет. Деревенское бытье, городская тема. А из кожи лезть, поверь, лишняя проблема. Нам бы зад не оголить, чуть прикрыть крутую. А да под рюмочку вина про любовь живую. А коль скажут, кто за Русь, первый от краю, по Заморским островам сердце не страдает. Лишь бы не было войны, ну ее лихую. Я под музыку дождей день и ночь танцую. Дорогие друзья, стало доброй традицией при проведении открытых вот таких заседаний литературно-поэтического клуба «У камина» непременно звучат песни. И сегодня, конечно, мы не могли сделать какое-то исключение. Итак, для вас поет вокальное трио «Возрождение», руководители Ада Шушаркина, Игорь Анненков, Ада Шушаркина и Владимир Елисеев. Ну где же ты, любовь моя? Не любит так, как я. Никто не придалует так, как я. Никто не поцелует так, как я. Любимая, хорошая моя. Но где же ты, любовь моя? Для кого твои глазки горят? Для кого твое сердце стучит? С кем ты делишь печаль? Ну кто тебе сказал, что скоро осень? Что листья золотые на земле? Ну кто тебе сказал, что ровно осень? Я не приду, любимый мой, к тебе. Но где же ты, любовь моя? Для кого твои глазки горят? Для кого твое сердце стучит? С кем ты делишь печаль? И вот стою в агонии у окна, а за окном чужая сторона. И вспоминаю я твои глаза, любимая, хорошая
Но где же ты, любовь моя? Для кого твои глазки горят? Для кого твое сердце стучит? С кем ты делишь печаль? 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 Я приглашаю, с удовольствием приглашаю к микрофону еще одну нашу участницу сегодняшнего вечера, Зою Гришину. Пожалуйста. Стихи о золотой осени. Как люблю тебя я, осень золотая, только не люблю твою тоску, дожди. И когда ты хмурая и злая, ты проститься с солнцем подожди. Солнечные брызги собирая, бабье лето, не спеши уйти. Я завороженно замираю, просто не могу взгляд отвести. Ах, какие клены золотые, косы разноцветные берез, у рябины гроздья налитые, краше кто из них не разберешь. Одарите вы меня красою, небеса бездонно синевой, счастьем милой поделюсь с тобою и своей любовью неземной. По безлюдным поброжу просторам, полюбуюсь гаснущей красой, осени пылающим убором, тишиной за городской чертой, покрывалом белым шелковистым, что плывет на сонных облаках, солнышком по-летнему лучистым, паутинкой в росяных слезах. Золотая осень наступает, отлетают стаи над рекой, закружились в вальсе листопады, зазвучали пушкинской строкой. Осень теплая, грибная, частым залила дождем, как шарманка заводная, льет и вечером, и днем. То с березкой судачит, злато сыплет серебро, пышный стан былой утрачен под унылую хандрой. Приоткрылись кисти ягод, спелых, красных, как рубин. Корм для птиц — большое благо от заботливых рябин. Вызрела пшеница в поле, яблок желтых полон сад. Все растет по Божьей воле, и ромашка, и шпинат. Мать для всех, земля родная, рядом с ней не пропадем. Осень теплая, грибная, частым залила дождем. Давайте радоваться малости, с улыбкой светлой, от души, от детства далеко до старости, но быстро время пробежит. Взгляни, какое небо ясное, как море светится до дна. Пришли на землю не напрасно мы, жаль, только жизнь всего одна. Давайте радоваться малости и за добро платить добром. Давайте не бояться старости, ведь все когда-нибудь уйдем. Мир этот, Господом устроенный, не суждено нам изменить. Так солнцем будут пусть наполнены часы, минуты, наши дни. Осень тихо увядает, в терем прячет волшебство. Дни календаря лишь считает золотым своим перстом. Где наряды? Облетели. Глаз не тронет нагота, лишь туман хранит под елью все осенние счета.
Хмуро стало, сиротливо, лес простуженно скрипит, а простор уставшей нивы резким холодом добит. Голосов не слышно птичьих, только скучный шум машин. Где ты, осени, величье, упоенье для души? А еще хочу прочитать про свою правнучку, любимую. Шепчет тихо, дорогая внучка, расскажи про жизнь, да расскажи. Был ли интересный случай, кто тебе дороже для души? Про деревню расскажи мне сказку, про животных и про птиц двора. И блестят восторженные глазки, любопытна наша детвора. Нет дороже жизни, отвечаю, место, где родился ты и рос. Только эти глазки заскучали, будто я не поняла вопрос. А еще дороже нет всем мамы, даже для животных не секрет. У нее жила под сердцем самым, прежде чем явилась ты на свет. Человеку дорога природа, на ее защиту стань борцом. И, конечно, дорога свобода, Родины счастливое лицо. Изумленно ахнула девчонка, ручеечком тихо проворчав, ну, произнесла довольно четко. Думала, дороже нет внучат. Спасибо. Я приглашаю к микрофону Татьяну Нежельскую. Приветствую всех, очень рада нашей встрече, давно не виделись, просто счастлива. Мне поэзия жить помогает и уносит в небесную даль, где в воздушных просторах купает, растворяя земную печаль, наполняются радостью мысли и ложатся на белый листок, убеждая: не кисни, не кисни, позитивом продли жизни срок. Так и делаю я, улыбаясь. Ну а как же, во всем красота. Побережью, котенком ласкаясь, серебрится речная волна. Шепчет что-то плакучая ива, с ней беседу ведет ветерок. А в реке разнырялся игриво ярко-красочный поплавок. Красота на земле и на небе унесла мои мысли, мечты. Ведь природа живет, а не дремлет. Позитивно живи с ней и ты. Раз уже про позитив, начну сразу с позитивно. Так, сейчас я тут где-то задумала я. Ой, какая срамота. Полюбила я кота. День и ночь по бабам ходит, мою душеньку изводит. Не пущу его домой, пусть живет теперь другой. Принесет свою зарплату, я приму тогда обратно. У него она большая, даже шубку обещает. Ну и что он гуляет? Кот не кошка, не рожает. Кто-то в дверь мою звонит. Это муж. Он весь избит. Что случилось, дорогой? С кем же ты устроил бой? На меня бандит напал, всю зарплату отобрал. Навернулась моя шубка, а мечта — это не шутка. Ну какая ж я балда! Да не приму тебя, кота. Ты к любовнице иди, с ней без денег поживи. Вот, ушел. Точно новую нашел. Позвоню подруге я, пожалеет пусть меня. Ань, привет. А я одна. Не пустила я кота. Хорошо, что не пустила. Я его себе отмыла. Очень плохо жить одной. Пусть кобель, но будет мой. Вот беда. Подруга мужа увела. Ах, какое было лето!
Сказка, чудо, волшебство, много радости и света, удовольствия все 100. Ароматами поили парки, рощи и луга, фруктами сады кормили. Сказка, жаль, не навсегда, но поток воспоминаний будут душу согревать. Недолго расставания, бабье лето буду ждать. Переплыть бы мне реку времен, возвратиться бы в юность былую. Даже воздух тогда был ядрен, пей и ешь его сытным хлебом смакуя. Дорог был каждый клен, каждый куст, шелест листьев особенно нежен. Сочный луг от ромашек был густ, ближний пруд словно море безбрежен. Каждый день добрым праздником слыл, будто не было будем в помине. Груз печали на лицах не жил, он сгорал весь в труде, как в камине. Заряжалась с улыбкой с утра, молока напиваясь парного, и рождалась в душе доброта. Так хотелось всем счастья большого. Переплыть бы мне реку времен, до полей Васильковых добраться. Но маршрут мой давно изменен. В каждом времени есть свое счастье. Многие из нас, конечно, не работают. Дома сидим, едим и телевизор смотрим. Без еды нет настроения, без еды душа болит. Есть духовное стремление, но без пищи дух сердит. Главное, не ешьте много. Нормальность во всем важна. Переешь, гнетет тревога. Весить прибыль не нужна. Ешьте все, что просит сердце. Только помните всегда, нехорошее соседство, грусть, печаль и суета. Заедайте все с улыбкой. С ней вкуснее всегда еда. И без всякого напитка отгоняется беда. Вот и август на исходе завершает лето. Постоянства нет в природе, и печально это. Как же жалко расставаться с солнышком лучистым. Вот бы вечно любоваться небом чистым-чистым и хмелеть от ароматов, ощущать росу травы. Даже сочные закаты шепчут летом о любви. Так спешите и ловите все минуты счастья. На всю зиму зарядите душу от ненастья. Душа согрета нежными словами. И хочется успеть все повторить, что было между нами. И жизнь, как песню, с первой нотой спеть. И снова счастье, суету, стремление, все испытать, исправить, победить. Запомнить все счастливые мгновения, ради которых стоит дальше жить. И надо жить без вздохов, сожалений, с улыбкой каждый новый день встречать, стряхнуть с себя следы былых сомнений, о радости уверенно мечтать. Ну, совет такой, если ты поссорился с любимой, не старайся пламя раздувать. Если будем дуть, огонь усилим, чувства очень быстро все сгорят. Надо просто нежности добавить, ласку приложить и поцелуй. И тогда душа ее оттает, ты любовью на нее подуй. Чувства снова вспыхнут, разгорятся, блеск глаза зажжет, румянец щеки. Так багрянец появляется в зорнице, очаровывая своей красой глубокой. Все начинается с любви, с тепла заботливой семьи, с улыбки, нежности и ласки, с любовью жизни, как в доброй сказке. Все начинается с любви, подаренной с красой зари. Любовь меняет все вокруг, и светил день, и нежен друг. Все начинается с любви. Родни, бегущие с земли, и васильки в раздольном поле, и птицы с песнями на воле. Все начинается с любви. И с ней нежнее соловьи, и краше вечером восход, и крепче мир, вкуснее плод.
Для вас поет солистка народного вокального ансамбля «Русское раздолье», руководитель Евгения Проничева Татьяна Сутрамина. «Антошка». Аккомпанирует Владимир Елисеев. Ой, горе мне, горе молодой, мой дом стоит под самой горой, а по горке, по самому склону тянется тропиночка до самого дома. Мой дом большой, 4 окошка, приходи ко мне скорей, милый мой Антошка, попьем с тобой чаю с пирогами, обниму же я тебя крепкими руками. Приходи, Антошенька, жду я не дождусь, вечерами темными я одна боюсь, хочется прижаться до плеча мужского, простоять всю ноченьку, не сказав ни слова. Мой дом большой, 4 окошка, приходи ко мне скорей, милый мой Антошка, попьем с тобой чаю с пирогами, обниму же я тебя крепкими руками. Просиди всю ноченьку до зари, до самой, и от моей нежности будешь ты как пьяный. Ветер за окошком закружит, завоет. Ты, Антошка, скажешь мне? Остаюсь с тобою. Ой, дождалась. Мой дом большой, 4 окошка, как же я тебя люблю, милый мой Антошка, нам с тобою по плечу всякие невзгоды, за тобою я, Антошка, и в огонь, и в воду, за тобою я, Антошка, и в огонь, и в воду. Поют мужчины. Любовь, забава с их точки зрения. Владимир Елисеев и Игорь Анненков. Народный вокальный ансамбль «Русское раздолье». Руководитель Евгения Проничева. Любовь, забава. С тобой не виделись мы долго, и жизнь своя у нас текла рекой широкою, как Волга, своим течением плыла. Любовь, ты сладкая забава, играй на клавишах души. Любовь, ты горькая отрава, скорее жизнь мою реши. Судьба надолго завершила с тобой любви той вопреки. Но вот она соединила носу одной большой реки. Любовь, ты сладкая забава, играй на клавишах души. Любовь, ты горькая отрава, ох, отрава, скорее жизнь мою реши. И наши бурные потоки слились в течение одном, и жизни пламенные токи любовным вспыхнули огнем. Любовь, ты сладкая забава, играй на клавишах души. Любовь, ты горькая отрава, ох, отрава, скорее жизнь мою реши. Любовь, ты сладкая забава, играй
и на клавишах души. Любовь, ты горькая трава, ох, отрава, скорее жизнь мою реши. Любовь, ты горькая трава, ох, отрава, скорее жизнь мою реши. Все. Спасибо. Свои стихи вашему вниманию представляет Нина Мыльникова. Желаю всем здравия присутствующим и хочу вас пригласить к себе на дачу, в гости. Вечер на даче. А на даче сейчас красота. Вечер с шалью на плечи ложится, и чернильных небес высота в бисеринках созвездий искрится. Пусть прохладно уже вечера, август тлеет осколками лета. Посижу перед сном у костра и в кармашек насыплю конфеты, выпью чая с мелиссой, с дымком. Вот луна уже плещется в луже, осень машет мне рыжим крылом, осыпая листвой мою душу. Как бы нам ни хотелось оставить лето, но оно уходит. Лето, уходя, багаж проверила, все ли собрала с собой в дорогу. И по списку всю поклажу сверила, не забыть бы что-нибудь, ей-богу. Зори соловьиные отметила, грозы, гром, все здесь, в кармашек сложено. Одуванчик желтенький приметила, тянется он к солнцу завороженно. Незабудки и фиалки спрятала под замочек, так не потеряются. Радугу в пакетик запечатала, трудится весь день, с утра старается. Осени тепла чуть-чуть оставила, чтоб цвели луга душистой россыпью. А багаж свой с журавлем отправила и ушла на зорьке плавной поступью. Прошло лето наше, пройдет и зима, не заметим. Вот так проходит и наша жизнь. Может быть, у кого-то не исполнились желания, не сбылись мечты. Не нужно печалиться, не нужно злиться. Стихотворение «Не говори». Не говори, что жизнь прошла впустую, что пронеслась она, жалеть не надо. Я каждый день свой по глотку смакую, любой погоде бесконечно рада. В окно стучится гром, я рада, гроза, люблю смотреть, как небо полыхает. Каштан с испугу замер в странной позе, а туча потихоньку уползает. Вот первый луч лизнул берез макушки, а звезды, как девчонки в рассыпную. Свой новый день я соберу по крошке. Не говори, что жизнь прошла впустую. А сейчас я хочу вас пригласить ненадолго в мир нашего детства, нашего советского детства. Скворчали на кухне у мамы котлеты, а я на балконе встречала рассвет. На сердце тепло, начинается лето, и жизни беспечной скажу я привет. Каникулы. Это с друзьями все вместе в пруду до мурашек, до стука зубов, когда защищали свой двор от нашествий из космоса вдруг прилетевших врагов, когда эскимо и ситро из бутылки, и с булкой густое из яблок пюре, когда за щекой сладко тают ландринки, картошка печеная с хрустом в зале. Айда все в лапту, в прятки, в салки, да просто сидеть и спокойно в колечко играть, упавших птенцов возвращать снова в гнезда, о фартуке белом, чтоб с рюшкой мечтать. Скворчали так вкусно на кухне котлеты, а окна облизывал дождь в сентябре. Промчалось короткое теплое лето, и детство застыло слезой в янтаре. И в завершение я в интернете увидела фотографию старой будки
телефонной, и под ней фраза «У вас не найдется 2 копеечек». И вот родилось такое стихотворение. У кого 2 копеечки есть? Я бы в детство свое позвонила. Юрке, Верке, друзей не счесть. С ними вспомнить, как весело было. Осень, лето, весна или зима — место встречи у нашего дома. И стакан газировки до дна щиплет рот, как мне это знакомо. У кого 2 копеечки есть, чтоб собрать всех за школой у сквера, на лозину высокую влезть и построить там дом из фанеры, натереть чесноком черный хлеб и посыпать немножечко солью. Съев, устроить веселый концерт у подъезда, бабульки довольны. Песни петь, танцевать и читать, заряжать окружающих светом. Перед сном стать актрисой мечтать и молчать, все оставив секретом. Мама утром шепнет: «Зайчик мой, дверь закрой, не забудь причесаться. Ну же, кто-нибудь тайну открой, как мне в детстве своем оказаться». Спасибо. Русская песня всегда являлась украшением любой встречи. Для вас поет Евгения Проничева.
с любимым у ворот. Смахнула матушка рукой, платок, платок накинь, а колокольчик под дубой звенит день-день-день-день, а колокольчик под дубой звенит день-день-день-день. Несется тройка бубенца, земля белым бела, и в унисон стучат сердца, а вьюга как юла. Со мной, мой милый дорогой, глаза как небо синь, а колокольчик под дубой звенит день-день-день-день, а колокольчик под дубой звенит день-день-день-день. Танцует вальс метелица, чарует красотой, ковром пушистым стелится и белою фатой. Не надо мне судьбы другой, о счастье не покинь, а колокольчик под дубой звенит день-день-день-день, а колокольчик под дубой звенит день-день-день-день. Я приглашаю к микрофону член Российского союза писателей Наталью Фоменко. Здравствуйте! Поздравляю всех с праздниками. Провожаем лето. Прощаемся с августом. Как не жаль. Спасибо, август. Еще тепло. Еще совсем не осень. И бабье лето где-то впереди. Сияет небо, голубая просень. Не льют еще холодные дожди. Спасибо, август, дал нам насладиться деньками летними и солнечным теплом. Пускай подольше это лето длится, природа нас порадует кругом. Пусть утро дарит бодрые рассветы, пленяет нежностью и красотой, а днем вновь будет солнцем все согрето, наступит вечер ласковый такой. Ах, доброе и солнечное лето, как жаль нам будет провожать тебя. Мы долго будем помнить август этот, благодарить с восторгом и любя. Без грусти в сердце. Нам о зиме сегодня думать рано. Еще нас август радует теплом. Волнует трав зеленых запах пряный, цветущий мир, сияющий кругом. Еще волнует красота мгновений, и шум листвы, и легкий ветерок, дарующий в минуты вдохновений нам столько светлых и прекрасных строк. И в эту пору радости и счастья, когда луч солнца озаряет мир, без грусти с летом надо нам прощаться, вкусив медово-яблоневый пир. Встречаем осень, украшай осень жизнь. Как не пой сладкозвучно об осени, лето жаль, ну да что говорить. Словно нас отлюбили и бросили в грусть печаль, оборвав счастье нить. Украшай осень жизнь, успокаивай, и дождями смывай нашу грусть, и богатством своим нас одаривай. Пусть оно нас порадует, пусть очаруй золотою нас россыпью, и своей красотой завлеки, насладиться дай радостью досыта, и уйти помоги от тоски. Танцуй, танцуй, хмельная осень, танцуй, танцуй, хмельная осень. Пришла плясать твоя пора, тебя на бис еще попросим. Пляши все ночи до утра, ты ворох сбрось увядших листьев. По ветру пусть они летят, как надоевшие мне мысли, что счастье не вернуть назад. Танцуй, танцуй, хмельная осень, ты грусть, печаль мою развей. И среди ветвей берез и сосен кружись ты в танце веселей.
Залей мою тоску дождями о невозвратной той поре, когда сиял под небесами луч солнца яркий в сентябре. Станцую я с тобой, осень, нам лишь осталось танцевать, чтоб грустные все мысли сбросив, о счастье и весне мечтать. Ну, хочу вас познакомить со своим очередным сборником. Вышел. Я прочитаю из него стихи. Я назвала его «Так хочется жить». И стих называется также: «Я счастлива тем, что живу и люблю, и небо о счастье всех близких молю. Чтоб не было горя у них, бед и слез, улыбка сияла в жару и в мороз. Превыше богатства, чем жизнь наша, нет, и видеть с утра солнце яркого свет, цветущий под небом зеленый ковер, которым покрыт весь огромный простор. Какая же радость! Так хочется жить, друзей всех увидеть, родных навестить, увидеть улыбки, услышать и смех, обнять и приветствовать радостно всех. Пусть мир будет вечно на нашей земле, чтоб дети росли и цветы по весне, чтоб зло не имело ни власти, ни сил, чтоб каждый по-доброму счастливо жил». Ну, еще одно на эту тему позитивное. Ты пришел, чтобы жить. Все куда-то спешат, всем куда-то так нужно. Ты не бойся преград, не живи равнодушно. Поднимись, иди, посмотри на дорогу, вдаль ведут все пути. Не спеши к эпилогу, не спеши хоронить ни мечты, ни таланты. Ты пришел, чтобы быть, так не будь дилетантом. Ты упал, не лежи, отряхнись и сначала начинай эту жизнь, ведь не все же пропало. Те же звезды горят, и летят к небу птицы, и восходит заря, вновь сверкая зорницей. Не пасуй и держись, как бы ни было сложно. Для того ведь и жизнь. Жить в ней нужно и можно. Спасибо большое. Собственно, как и в жизни, поэзия и музыка идут рядом, так и в нашей программе сегодняшней. Для вас поют Игорь Анненков, Ада Шушаркина и Владимир Елисеев. Вокальный коллектив «Возрождение», руководитель Ада Шушаркина. Затихает Москва, стали синими дали, ярче блещут кремлевских рубинов лучи. День прошел, скоро ночь, вы, наверное, устали, дорогие мои москвичи. Можно песню окончить и простыми словами. Когда по домам вы отсюда пойдете, как же к вашим сердцам подберу я ключи, чтобы песни своей помогать вам в работе, дорогие мои москвичи. Синий дымкой окутаны стройные здания, ярче блещут кремлевских рубинов лучи. Ждут вас завтра дела, скоро ночь, до свидания, дорогие мои москвичи. Ну что сказать вам, москвичи, на прощание?
Ну что ж, дорогие друзья, на этом наша встреча подошла к концу, и уж покуда она всецело была посвящена поэзии, то и попрощаться с вами мне хотелось бы стихами. Не оставляйте жизни на потом, живите сразу, радуясь и плача, и удивляйтесь миру день за днем. Пусть вам во всем сопутствует удача.